Вашей маленькой хозяйке обязательно понравится эта стиральная машинка. Открываем дверцу барабана, загружаем туда грязное белье. Закрываем. Обратите внимание, в машинке будто бы уже налита вода. Засыпаем в лоток моющие средства. Включаем. Барабан крутится. Звук словно стирает по-настоящему. Подсветка мигает. В комплекте есть две пластмассовые вешалки и корзинка. Отличный подарок для девочки.